Чашиделек, добро пожаловать в Тибет на этой неделе. С вами еженедельные новости о Тибете, его святейшестве Далай-ламе и Центральной тибетской администрации. Коротко о главных событиях. Тибетские традиции могут принести пользу всему миру, его святейшество Далай-лама. Китай отправил в тюрьму тибетского кочевника за его публикации в социальных сетях о его святейшестве Далай-ламе. Для тибетцев и сторонников Тибета стало огромной радостью принятие закона США о тибетской политике и поддержке 2020 года. Индии давно пора определить четкий политический курс в отношении Тибета. Хермей. В возрасте 83 лет скончался Ананд Дава, последний из доживших до наших дней личных телохранителей его святейшества Далай-ламы. Офис Тибета в Канберре провел виртуальную дискуссию, отметив год благодарности его святейшеству Далай-ламе. Опубликовано новое издание книги «Скрытый Тибет» на русском языке. Его святейшество Далай-лама сказал, что тибетские традиции могут принести пользу всему миру. В воскресенье на прошлой неделе его святейшество Далай-лама в ходе виртуального учения, транслируемого в режиме прямого эфира, сказал, что нам, тибетцам, не стоит горевать о том, что потеряли, а нужно гордиться тем, что наши традиции способны принести пользу другим людям. 롱버체 전주어셔니 다 인삼에 심 shum무고 아주 리슝 띵서정아주 열에 아주 전문이 디간이야 편도 제돼야지 연구를 사버지기 뽑아줘야지 그래서 성디 기기나 내면에 왔다가 Его святейшество Далай-лама добавил, что книги по науке и философии, изданные тибетцами в изгнании, дошли до университетов в Тибете, а китайских ученых впечатлил научный характер того, как в этих книгах был представлен тибетский буддизм. 생리도 되고 진짜 가서 안되디 지금 sem컴을 봐 진짜 가서 탭 서셔버디 별에 개인안에 규리제 변하리야 리기열이 다별 미망기도 통야요 말디 지 유니버시티에 가셔기 줄라로로 가셔기디 통야 연구도가 저성의 개미 신전 개발된 적이 벽의 낭수디 배 생리도 되버리샤스 Тысячи верующих присутствовали на учениях его святейшества, 8 стихов для тренировки ума и 37 практик бодхисаттвы. Учения были дарованы по просьбе тибетских общин Северной Америки. Ранее в этом месяце китайский суд вынес приговор тибетскому кочевнику из Мачина, префектура Голок в Тибете. 14 декабря в блоге на сайте китайских правозащитников сообщили, что суд промежуточной инстанции префектуры Голок приговорил Хунджупа Дордже к 1 году тюремного заключения, обвинив его в подстрекательстве к сепаратизму, исходя из размещения им в своих аккаунтах Weibo и WeChat незаконных, по мнению Китая, материалов, включая фотографии и учения его святейшества Далай-ламы, начиная с 2019 года. 5 февраля 2019 года Хунджуп Дордже опубликовал в своем аккаунте в Weibo новогоднее видео поздравления сотрудникам тибетского правительства в изгнании, на которое откликнулись 2383 пользователя интернета. Кроме этого, в WeChat он поделился 10-секундным видео с его святейшеством Далай-ламой в кругу друзей. 11 марта нынешнего года Хунджуп Дордже разместил в Weibo графический контент «Независимость Тибета». Несколько месяцев спустя в Weibo он разместил послание, восхваляющее его святейшество Далай-ламу, и фотографии его святейшества в детстве. Хунджуп Дордже был арестован 23 июля и на протяжении 5 месяцев содержался под стражей до вынесения приговора. Как сообщается, он принял предъявленные ему обвинения и не пытается обжаловать приговор.
Тунджуб Дорджи родился 7 августа 1990 года в деревне Гангри, округ Мачен в Галоге, в традиционной провинции Амдо, включенной после аннексии Тибета в состав китайской провинции Цинхай. Тибетцы и сторонники Тибета с радостью восприняли новость о том, что президент США Дональд Трамп в это воскресенье подписал закон о тибетской политике и поддержке 2020 года. Центральная тибетская администрация приветствовала это историческое событие. Президент Центральной тибетской администрации доктор Лобсан Сенгге сказал: «Этот закон посылает тибетцам в Тибете мощный сигнал надежды и справедливости и как никогда ранее укрепляет со стороны США поддержку защиты религиозной свободы тибетского народа, прав человека, экологических прав и тибетской демократии в изгнании». Спикер тибетского парламента в изгнании поблагодарил президента США за его неизменную поддержку принятия решительных мер против Китая. Во вторник на этой неделе президент доктор Лобсан Сенгге по возвращению в Dharamsala после успешного лоббирования закона о тибетской политике и поддержке поблагодарил Комитет Сената США по международным отношениям во главе с сенатором Джейсом Ришем за официальное заявление о принятии закона о тибетской политике и поддержке. Hello everybody and Tashidale. Happy New Year to all of you. This new year will begin with a very good news for Tibet and Tibetan supporters. The US Congress passed the Tibetan Policy and Support Act, which was signed by the President of America. Now it's a law that America stands with the Tibetan people. This is a tribute to a great legacy of His Holiness, the great 14th Dalai Lama of Tibet. This is in solidarity and support for 6 million Tibetans who are suffering in Tibet. This is a major boost to the Tibetan freedom struggle. I'm very grateful that the people and government of America is saying that we are with you. We feel your pain to Tibetans inside Tibet. And I hope Beijing hears it loud and clear that Tibet issue will never be forgotten. Tibet issue will have support from around the world. That's why I want to wish all our friends around the world that this new year bring you good health, good karma, and much happiness this year. I hope the pandemic which originated in Wuhan will be over soon and then we'll get back to normal life. And we should always remember the pain caused by this pandemic. Lack of transparency from the Chinese government has led to this major disaster and sufferings around the world. I hope that the new year will also be a great new beginning for the Tibetan freedom struggle, and you all will be with us through this year and in future, so that very soon the aspirations of Tibetans in Tibet be fulfilled. That is, to see the return of His Holiness the Dalai Lama and basic freedom restored in Tibet. На прошлой неделе сенатор США Джим Риш, председатель Комитета Сената по международным отношениям, сенатор Марко Рубио, сенатор Бен Кардин и сенатор Дайан Файнштейн сделали заявление, приветствующее принятие представителями обеих партий закона о тибетской политике и поддержке. Закон о тибетской политике и поддержке расширяет и закрепляет действие закона о тибетской политике 2002 года, направленного на решение вопросов в области прав человека, свободы вероисповедания и других проблем, с которыми сталкивается тибетский народ. Основная группа поддержки Тибета во главе с Шри Хермеином в пресс-релизе также приветствовала принятие США этого закона, заявив, что он проложил путь к решительным действиям против Китая со стороны мировых лидеров. В заявлении содержится обращение к индийскому народу призвать правительство Индии определить четкий политический курс в отношении Тибета, поскольку проблема Тибета напрямую касается безопасности Индии. В прошлое воскресенье в Миннесоте в возрасте 83 лет скончался Анандава,
последний из доживших до наших дней личных телохранителей его святейшества Далай-ламы. Анандава в 15-летнем возрасте присоединился к личной армии его святейшества Далай-ламы в Нурбулинке, Тибете. Через 4 года он был призван в армию и в течение следующих 4 лет продолжал служить личным охранником его святейшества, обучаясь в монастырях Сера, Дрипунг и Гаден. А в феврале 1959 года присутствовал на церемонии Лхаса Мэнлам, когда его святейшеству вручали диплом Гишел-Харамба, высшей буддийской ученой степени. В марте 1959 года, в самый критический и поворотный момент в истории Тибета, Анандава, рискуя собственной жизнью, выполнял свои обязанности по обеспечению безопасного перехода тибетского духовного лидера в изгнание. Его святейшество попросил Анандава вместе с другим телохранителем сопровождать его в Миссури, где была создана первая резиденция его святейшества. Анандава был одним из первых 50 студентов, поступивших в Институт для тибетских беженцев, созданный в Миссури в 1960 году, после окончания которого он продолжил учебу в Корнельском университете в США, а затем в Бостоне, который окончил с отличием. До 1996 года он служил тибетскому сообществу в Индии и Непале, после чего по программе переселения переехал в Миннесоту, где, покинув службу, прожил всю оставшуюся жизнь. В рамках празднования Центральной тибетской администрации Года благодарности его святейшеству Далай-ламе тибетский офис в Канберре провел виртуальную интерактивную беседу с бывшим секретарем его святейшества Далай-ламы Лобсангом Джимпой, который рассказал о выдающемся вкладе и достижениях его святейшества Далай-ламы. Лобсан Джимпа служил секретарем его святейшества Далай-ламы в период с 1993 по 2005 год. После выхода на пенсию через некоторое время он еще на несколько лет возобновил службу в качестве секретаря его святейшества Далай-ламы. Лобсан Джимпа более 34 лет являлся сотрудником Центральной тибетской администрации и входил в состав второй делегации по выяснению фактического положения дел в Тибете. Вышло в свет новое издание книги доктора Сергея Кузьмина «Скрытый Тибет» на русском языке. Говоря о публикации книги, автор отметил, что 2010 года как в Тибете, так и во всем мире произошло множество событий, требующих отдельного обсуждения. В связи с этим в данное издание включена глава «Тибет в 2010-2019 годах». В книгу также добавлены некоторые новые фотографии, сделанные в этот период. Поблагодарив автора и переводчиков, почетный представитель Телу Тулку Ринпоче отметил, что эта книга – одна из лучших имеющихся на данный момент книг, посвященных проблемам Тибета. Книга прослеживает историю тибетской цивилизации с древних времен до наших дней и повествует о жизни тибетцев до и после присоединения Тибета к Китайской Народной Республике. Настоящее издание было подготовлено к выпуску спустя 10 лет после первой публикации, когда в 2010 году книгу перевели на английский, китайский и монгольский языки, а недавно частично и на тибетский. Мы, сотрудники Тибет ТВ, желаем всем телезрителям счастливого и благополучного Нового года. Увидимся на следующей неделе.